Всем привет! В продолжении, собственно говоря, видео про ремонт матриц на видеокамере моей VX2100. Вот приехали наконец-то ко мне матрицы. Вот обратите внимание, вот такая вот коробочка у них. Это оригинальная продукция, ну я надеюсь, во всяком случае. Вот парт номер А7031101А, то есть по нему они бьются. Давайте посмотрим, что внутри. Как они упакованы. Вот так вот они упакованы. То есть это такой алюминиевый, да, я не знаю, металлический какой-то короб, в котором прикручены матрицы к основанию, скорее всего, вот сюда. И там они, значит, установлены. Вот такая вот запчасть. Буду приступать к ее замене.